Ну, подготовиться это невозможно было к тройне, ну как так можно подготовиться. Осознание, что мы родители, даже не пришло. Мы так разговаривали, даже в первый день, когда мы их увидели, не было, наверное, полного осознания, что мы еще родители. Это, наверное, спустя после рождения, после недели рождения, наверное, вот тогда. Наверное, было пришло полное осознание, того, что мы родители, прям тройне. Бо в пришли нам показали их сказали натя это ваши и как-то не верилось что это действительно наши дети пока они в животе ну ну они в животе там что-то толкаются но ты их не видишь не трогаешь Весь. вот когда родились да и узнали нам до последнего не говорили кто третий одна девочка говорила точно вторая предположительно девочка а третья не точно была поэтому именно до конца мы не могли выбрать для них Пологовий він якраз споруджений дуже добре. Карина до нас надійшла у терміні 20, тридцять тиждень. Відбувся ургентний кесарів розтин з приводу показань з приводу у, у, у жінки, і народилася трійня, Трє дівчаток. Віра, надія та любов. Сама маленька була віра. Вона важила 730 грамів, друга кіло 240 і третя 940 грамів.